это и есть весь Монако. Он, по сути, это узкая полоска берега вдоль моря, там, длиной около трех километров. Вот оттуда начинается. И вот сюда, сюда, сюда. Тут гора красивая. Может, она и называется Монте-Карло. Монте, Монте это гора какая да, здесь красота. Ну, там где-то уже Монако заканчивается. Это, я так понял, трибуны Формула-1. Это порт, где можно яхту свою припарковать. Здесь неплохие яхты. Серьезная. Здесь поменьше. Такая бухта удобная. Вот еще парковочка яхт. Вот это... Весь Монако, по сути. Это вот крепость. князя. Ну, князь, по-моему, Монако. Ну, вижу, не дешевая, конечно. Ну, весь город около двух квадратных километров занимает автобусные билеты на сайте Рубиком.